Це ранок сніданок на телеканалі СК 1 Друзі, якщо ви не знаєте, що цей понеділок може вам принести, не треба гадати. Треба звертатися до професіоналів. У нас є гість, який розбирається в цьому питанні. які нас знову п'ятеро, і до нас приєдналася пані Марина Романова. Це астролог. Добрий ранок, дякуємо вам, що ви до Добре. нас завітали. Що з вами сьогодні ми поговоримо про фази місяця і їхній вплив на життєдіяльність на землі? Так. Танюшенька. Вот то, сразу перейдемо до запитаний наших. Скажите, будь ласка, что можете сказать про солнечное затмение, которое уже наближается до нас? А оно до нас наближается? А, солнечное затмение, оно было 1 сентября, то есть оно уже прошло. И очень было знаменательно, что город, день города Житомира передвинули чуть раньше, а все, что рождается или празднует день рождения свой вблизи солнечного затмения имеет инициацию в следующем году, то есть вы видите, да, идут изменения в городе Житомире, угу. то есть еще следующий год будет у нас изменение. А сегодня я хочу поговорить именно о лунном затмении, которое будет 16 числа. Лунное затмение происходит тогда, когда солнышко и Луна в противофазе относительно Земли. И вот этот коридор затмений между солнечным затмением и лунным затмением это достаточно очень важный период для всех жителей Земли. Потому что где бы вы ни были, да, на северном полюсе, на южном полюсе, вы это будете ощущать uh -huh. на подсознательном уровне. И это такой период немного стрессовый для человека, э, который предполагает ничего особого не начинать, а заканчивать, переосмысливать, реконструировать. Uh -huh. э, то затмение, которое мы ожидаем 16 числа, оно полутеневое, оно не очень большое, то есть это просто тень. Мы его не будем видеть, но ощущать будем все. Поэтому, э, ну. Крайняя рекомендация такая, желание, пожелание всем э, житомирянам, чтобы с 13 по 19 сентября сохраняли спокойствие, э, желали друг другу только хорошего, потому что именно в эти дни э, действительно увеличивается э, количество стрессов, эмоциональных неправильных реакций. Mm -hmm. Так, да, є така порада, будемо використовувати, от мені ще цікаво, у вас є оці знання про фази місяця. Так, ми будемо використовувати вашу пораду. А як ви використовуєте в цілому астрологи? Ви особисто, пані Марина, ось ці знання? Тобто, що це, що це дає? Для того, щоб зрозуміти, е, які є фази у. нашей планеты и у именно у Луны как ее uh -huh. спутника мы можем обратиться к такой схеме где видим Землю в центре видим лучи Солнца и видим э, освещенность Луны относительно живущих на Земле когда Луна находится просто э, на одной линии с мы видим Луну темную это вот солнечное затмение или просто новолуние uh -huh. потом она начинает восхождение то что мы называем да вот первая прибывающая фаза и она она проходит через серповидную луну и приходит к первой четверти Луны. Потом к выпуклой и к полнолунию. Именно вот эта первая фаза, которая длится 14-15 дней, угу. а всего в месяце 29,5 лунных дней это та фаза, когда успешно что-то начинать. Если принимать лекарства, то те, которые конкретно должны насытить человека, очень хорошо витамины, биодобавки принимать, давление растет. Максимум от давления именно достигает на Прогрессивном полнолунии. Или просто мы говорим на полнолуние. Uh -huh. Потом, когда после 15 дня она потихонечку опускается к лучам Солнца, она потихоньку затемняет одну из своих сторон и э, идет на убывание а значит, все процессы э, у человека, у растений, э, в принципе, даже и в неживой природе идут на убыль, все замирает. Uh -huh. И опять же, в момент э, новолуния мы получаем это тоже как маленький стрессовый период. И вот новую программу от того же Солнышка, потому что Солнце это самое главное наше светило в нашей Солнечной системе. Хочу обратить внимание на вот эти четыре фазы кардинальные. Первая четверть, полнолуние, третья четверть и прогрессивная новолуние. Это действительно кризисные фазы, о которых даже есть сказано в Библии такие слова, что если шесть дней человек может работать, седьмой он должен отдохнуть и посвятить Богу. Почему? Потому что именно вот в эти дни человек рассеян. И может просто действительно своими мыслями, пожеланиями, молитвами, обращаться к высшим силам и в свой внутренний мир. Я от щось таке чув, коли ви говорили, що потрібно починати, наприклад, приймати ліки, так, що можна від шкідливих звичок легше uh -huh. позбутися деяким людям, які мають, на жаль, шкідливі звички, от саме от якісь ці періоди, так? Так, uh -huh. особливо в період перед сонячним затмінням. Uh -huh. Сонячне затмінні у нас буде ще в феврале, так же, як і лунне затмінні. Що хочу пожелати тим людям, хто хоче бросити курити або збавитися від якихось вредних привичок? За час до точної фази сонячного затмінні можна, наприклад, викурити останню сигарету, только с решимостью что это моя последняя сигарета бросить ее в первый Час е, сонячного затміння позитивно промисліть, що я живу свободно, без привичок mm -hmm. вредних. І тоді, і всякую життя дійсно будет е, без вредної привычки. Так, тільки пам'ятайте, що кинути курити, а цей окурок свій кинути в урну Обов'язково <зас> ми за чистоту, Танюша. <зас> е, так, скажіть, будь ласка, яким е, же чином астрологи використовують знання про фази місяця? Цікава така інформація має бути. Я думаю, корисна для наших глядачів. Mm -hmm. Кроме того, что обязательно и врачи, и психологи должны учитывать в своей работе э, знание, в какой фазе находится сейчас Луна, могу сказать, что сегодня, кстати, понедельник, а понедельник символически принадлежит к Луне, то есть это цифра номер два, угу. если это нумерология, и это наши эмоции, это наше подсознание, это наши мотивы, и э, очень важно, чтобы они были чистые, чтобы мы их все-таки осознавали, потому что осознание это очень очень сильная вещь. Кроме этого очень важно прослеживать от рождения человека или же от основания государства, предприятия так называемый цикл прогрессивной луны. Я хочу показать вам вот похожую схему на предыдущую, но уже с моими обозначениями относительно рождения основания нашей страны, Украины. Угу. Украина была основана 24 августа 91 -го года, есть время. <связать> и мы видим, что это было в 15-й лунный день. Что такое 15-й лунный день? Конечно, это полнолуние. На и наша страна с вами действительно родилась тогда, когда максимум было энергии. В общем-то, с одной стороны, он считается не очень благоприятный, потому что кризисный. С другой стороны, он является благоприятный, потому что жизнь на Украине будет всегда полная. <связать> ну, мы с вами замечаем, да, что она не скучная. Так, так, так. Первые 15 лет Луна опускалась. Опускалась была как на убывании. Вот 8 лет в октябре 1999 года была первая критическая фаза. В принципе, мы можем увидеть, и если поднять историю, в 1999 году были вторые перевыборы Ленина Кучмы, Лазаренко убежал со страны, была отменена смертная казнь. То есть вот некоторые такие моменты были, да, сдвиги. Потом именно в 15 лет, в июне 2006 года, у Украина получила заряд от солнышка. То есть, uh -huh. что такое новолуние? Это когда Солнце полностью освещает Луну, но мы ее не видим. да? То есть она черненькая, как для нас, просто неосвещенная. Это самое важное событие в, в жизни нашей страны, потому что зная, где происходит это э, событие, мы можем прогнозировать, что ожидает нашу страну следующие 30 лет. Дивитель, а не я так, так разумею. чекайте. У нас тут у нас тут для мы тут, да. тут заслухались так. Як українцям навчитися користуватися цією інформацією? Я так розумію, для нашої країни можна складати астропрогноз окремий, так так і ми можемо зрозуміти, чи міжнародний фонд там виділить кошти, так чи буде у нас транш той самий? так чи набереться Україна кредитів, пані Марино? Ну де ми маємо? Навчить нас да, розкажіть більш практично. всього, ми... обращаємося к этому прогнозу. Но есть ще очень много других прогнозов. прогноз транзита, прогноз дирекции, других методов. Об этих методах я буду вас знакомить на следующих. наших занятий. Uh -huh. А кому не терпится, можете прийти 17 числа на открытую лекцию. А, наш центр организовывает такое мероприятие прекрасное для нашего города, когда можно посмотреть а, все методы прогноза, и я расскажу на ближайших полгода, что может ожидать Украину. Хочу сказать, что очень удачный год у нас с вами впереди. Oh -oh. Мы пережили с вами самый that's тяжелый, that's тяжелый. год. Посмотрите, вот это первая четверть Луны. Это было ровно на Украине 22 года и точная фаза в декабре 2013 года. Если вы Вспомните это время, это начало Майдана, да, когда вот уже люди страдали, и плюс-минус один год, вы видите, началась война, uh -huh. это тот. Знак, что Украина не двигалась по своему пути. А свой путь, вот мы можем опять же увидеть э, по новолунию, Украина заняла очень интересный. Это путь ответственности, служения, это трудолюбие, чистоты мышления, а также разных трансформаций. Украина будет меняться. У нас не будет спокойного с вами периода. Когда люди спрашивают, когда будет спокойный период, он не будет очень спокойным. Мы будем с вами все время развиваться. Но это тоже хорошо. Розвиваєсь, ми з вами розвиваємо наше сознання і угу. самі розвиваємося. А розвідки йде только все в лучшую сторону. Останнє дуже коротко. Ви є викладачем да, в школі астрології. Скажіть, так. туди можна прийти тільки за для того, аби звернутися до вас за прогнозом там щодо себе чи щодо країни, чи там можна навчитися, тому що ви знаєте вашим знанням? Звісно, yeah. можна Спасибо за питання. Yeah. Uh, можна навчитися. У нас школа астрології работает более п'яти лет. Я являюся uh, преподавателем. Uh, школа. Преподает методику Елены Осипенко, которая у нас ведущий астролог в городе Киеве. И я рада буду видеть новых слушателей на новый цикл школы астрологии, которая начинает свою работу в октябре.